три полицейские стоят. Он видишь? Машина полицейских. Это там возле Лукаса. Возле Лукаса, где меня принимали, что да. А вот эти все. Он стоит, видишь? Люди ходят. Машины ездят. С с сейчас магазины Саврога, сейчас библиотеки. С зонтиком. что-то вот Олежка, это же продолжение истории. Видишь, сидят за мной сегодня, весь день ходят. Пробивают там, где я хожу, короче, я не туда. Я в туалет туда зашел, вот сюда в туалет зашел. Видишь, Элегим Парух один пошел, вот, а вот эти следят за ним. Это же Олега Фраера, по приказанию начать, же. что они меня допринимали, обвинили, что я там накопал, напал на какую-то девочку, якобы она там работает. Вот видишь, там девчонки работают. Олег выдумал, какое-то видео мне показывали. Короче, хотят засадить в психушку, ему бы что-то придумать. В тюрьму посадить. У меня два высших образования, у меня юридическое, авинистическое тру преподаю. Они мне рассказывают, что я какой-то там закон их не нарушаю. Сами пьют, курят, разлагаются. Вот полиция стоит. У них постоянно какие-то дела. Что мать родила? А по сути, суко бедных, голодных по Кременчугу ходит. Без ног, их, без рук, обездоленных. Проституток сколько, бордели, суко алкоголиков. Плодят наркоманов. У меня друг, он вернулся, Ростислав, с армии. У полиции сбило, у него синяки на теле, полностью весь избитый. Вот это что вот такие, вот видишь? Вот такие вот заставляют воевать, забирают в армию продают сигаретки, продают алкоголь. Всем, кому хотят и не хотят, всем подряд. Сами в отделениях курят, в больницах курят. Видите, ну, с сигаретой стоит. У него вроде волосы красивые, вроде не стареет, вроде все хорошо. Проходит неделя, две, три, смотрит, что-то меняется. Год, пять, десять. Здоровечка забирается. Зря Господь говорит в Писании не курить, правда? Не только Бог говорит А и вообще Спортсмены все говорят не курить Так что такой наш Кременчуг Короче Лахимбарук а как так Машина, он поехали Детки гуляют, видишь А за мной следил чувак Только что пошел с девушкой Прям за мной ходят Я в библиотеку зашел Видишь, библиотека Кременчуга зашел туда, книжечку читал, перечитал немножко. Лучше тут сидеть, чем в полиции работать или пить, курить и все раз... Доброго дня. Чем пить, курить и разлагаться. Вон, видишь, у чувака ручки нема. Господи, помилуй, протест стоит. Вот тебе и война, вот тебя. Людей надо любить, ценить. Ну, короче, как-то так. Господь всех благословит. Покажу вам гитару напоследок. Вот и вся цена полиции. Работают ради каких-то там 120 гривен, да? Людей садят, в тюрьмы садят, кидают на войну. Заботились бы они так о любви, заботились бы так о людях, как думают. О, уехал. Все, отследили. Ну, кстати, пара влюбленных. Смотри, какая красивая. Как Господь благословит. Моя солнышко. Это воистину благословение. Классная вот эта. Супер. Это, кстати, золотая столичная. Это столичное золото. зеленая фабрика. Это ж Лукас. Лукас. Там едят, короче, едят на этом. Ну, фабрика, печенье, конфеты. Ну, ну все тогда. -то. Буду завязывать. Все. Пока.